мы не огорчали Господа, чтобы не искушали святой гнев Его, чтобы в первую очередь мы радовали и прославляли Его, чтобы мы любили друг друга. Да благословит нас в этом Господь, что вот так как день начатый с Господом, мы прожили год. И давайте в наших молитвах, когда мы склонили наши колени, просили благословения на этот год. Аминь. Oh.
еще не умею читать. Очень плохо умею считать. Не знаю, что праздник настал. Где рождение у Фуфа-Фуфа. Я слышу о том, что Христос людям радость и счастье принес. Хорошо, что он пришел, и что есть Рождество, хорошо. Аминь. Сейчас он споет детский хор. Программа у нас есть. Ночью во дворце наследник, царский сын. Его так ждали, у матери улыбка на лице, и женщины-младенцы пеленали. Он в белопенных кружевах лежал, со всех сторон заботой окруженный. Отец ребенка гордостью дышал, смотрел на сына, как завороженный. Весть о рождении нового царя все царство облетело очень скоро, как ярко во дворце огни горят, и радостью наполнен царский город. От дома к дому и из уст в уста родился сын, и трубы зазвучали, и день рождения праздничный в нем стал, как люди сына царского встречали. Новорожденный мальчик сладко спал, был не разбужен музыкой звучащей. Все ликовали, и никто не знал, что этот царь был царь не настоящий. Никто не знал, что в городе другом другой родился мальчик ночью этой. Но не было там кружев под рукой, ни музыки там не было, ни света. Лишь тусклый фитилек свечи горел, ребенок материнских был объятиях. Родился мальчик ночью, царь царей, Господь, Творец, Вселенной всей Создатель. Все это было нет, не во дворце, и даже не в простом обычном доме. Ребенок спас улыбкой на лице в хлеву, где скот держали на соломе. И матери никто не помогал, она сама младенца спеленала и малыша качала на руках, и тайну о его рождении знала. Свершились этой ночью чудеса, звезда над хлевом тем остановилась, и музыка гремела в небесах, и ангельское воинство явилось. Родился мальчик ночью на земле, дитя любое точно так родится. Но в хлев спешили пастухи с полей, чтобы младенцу низко поклониться. И пусть никто почти о том не знал, что настоящий царь рожден был в яслях, и пусть не в кружевах младенец спал, и пусть звезда над хлевом тем погасла, и пусть прошло с тех пор уж сотни лет, но помнит мир о том рождении скромном. День Рождества проходит на земле и во дворцах, и в уголках укромных. То имя царское слетает с уст, которое впервые прозвучало. В ту ночь родился мальчик Иисус, царь всех царей и всех начал начала. Каждый мир ожидает, но ты порадовал, как.
Ты должен был родиться не зимой, Спаситель мой. Ты должен был бы прийти во хлеве под птичьи трели, когда весна стучится к нам в окно, и не темно, когда лучами солнце нас ласкает, сугробы тают. Должна была бы встречать тебя земля, когда поля, окрашенные зеленым нежным цветом. Как странно это, что зимним днем родился ты, Христос, но нам принес дыхание свежей весны и радость, и светлый праздник. Мне кажется, что в этот зимний день цветет сирень. Мне кажется, что снег давно растаял, и я с цветами иду к тебе поздравить, Иисус. Букет несу, но нет, зима. На улице морозно, а я по звездам иду через сибирские снега. Метет пурга, в лицо мне дует злой колючий ветер, и путь не светит, не опоздать. Сугробы, как стекла, иду одна, но не боюсь. Спешу на поклонение, на день рождения. Успеть бы, пастухов обогнала, и вот пришла, пришла к тебе, Иисус. Но без букета, прости мне это, зимой в Сибири не растут цветы, а в яслях ты. И за спиной моей подарок спрятан, он не богатый. Я веточку кедровую несла, и как могла, старалась не помять ей волки, а путь был долгий. Тебе я эту ветку подарю, благодарю, что ты родился, Иисус мой, чудный, и свет повсюду, и вместо зимнего весенний день для всех людей. Родился ты, земля от сна проснулась и улыбнулась, и так тепло. Зимы холодной нет, растаял снег на ветке той, что я в руках держала, весна настала. Я эту веточку к твоим ногам и с ней отдам жар сердца моего и благодарность за твой подарок. Иисус, ты подарил мне жизнь, себя, люблю тебя, и скромным яслом преклоню колени в твой день рождения.
даже не знаю, кто может прийти, ведь мы находимся на окраине города, и кроме хозяюшки, которая нас мило приютила, никто не мог прийти. Радуйтесь, радуйтесь все! Вот на земле лежит Спаситель мира Христос. Бог послал на землю своего Сына, потому что Бог любит нас. Мария, Иосиф, не бойтесь, ангел рассказал нам о том, кто вы и откуда пришли, и что у вас родился божественный младенец. Я пришел, чтобы приветствовать родившегося младенца, Спасителя. Это давно родиться Спасителю мира, великому царю, царство которого будет справедливым и радостным для всех. И вот мы здесь, прими от нас, царь, золото. По звездам мы прочитали, когда родится царя. Мы высчитали день его Рождества. Звезды нам открыли, что это не просто человек, но Божий Сына, пришедший миром, воплоти в человеческом образе. Прими, спаси, прими Божий Сына. Ладно. Когда мы искали царя, мы зашли в Иерусалим, в царский двор для злого Ирода. Он хотел помешать нам. Царь Ирод боится царя, потому что дела Ирода были злы и темны. И он послал вслед нам своих слуг, которые хотят убить маленького Иисуса. Но звезда привела нас другой дорогой. Ирод не узнал, куда мы пошли. Но нужно помнить, что зло всегда будет сопротивляться добру. Тьма всегда будет бороться со светлым. Родившимся в Христу придется много пострадать за нас всех. Но не огорчайтесь, Он победит зло, тьму и даже смерть. Вот смирно-ароматные масла, они приносятся тому, кто будет страдать за всех людей. Сказала мама. Мы точно знаем, что мы всегда прийти не спешаем. Мне с тобой пожить бы там. Вы представьте сами, я бы самого Христа видела глазами. Ты, сестричка, не грусти, будем вечно с ними. Обещал к себе пустить наш Христос любимый. Только очень нужно нам Иисусу верить. Он откроет небеса верным детям двери. Чтоб любви нам отрастать, не солить, не драться. Покажите нам Христа, мамы, папы, братья. Расскажите нам о нем, не теряйте случай. Мы Иисуса тоже ждем, Его Слово слушаем. Подражать мы вам хотим, добрые родители, и без нас вам не войти в Божьи обители.